Счастье – это обнимать тебя, запускать тебе руки под майку, кусаться, смеяться, смотреть в глаза. Счастье – это с первых дней понимать тебя, целовать, на любые предложения тут же отвечать «я за». И неважно, что там, холодно или гремит гроза, если ты со мной, мир сразу же меняет цвет. А еще красивые твои глаза, говорящие, что вторых таких точно нет. Счастье – это быть свободным от вранья и ненужных драм. Ты на трехлитровой бэхе, мама поправляет шарф, да и уже вырос, мам. А она так смотрит, нежно, нужно, гладит тебя теплой рукой. Все забываю сказать тебе спасибо. Благодарю тебя, мам, за то, что я такой. Счастье, оно останется после меня разбросанным по городам. Все мы однажды покинем сети, уберем в голове бедлам, бросим курить, станем бегать, даже мурашками по чужим головам, а близким людям шептать: «Ты моя, я тебя никому не отдам». Слышишь?